Вы уже в нашем регионе, можно так сказать, с июля были исполняющим обязанности прокурора Котовской местной прокуратуры. Расскажите до того, где вы работали и немножко, может быть, о вашем образовании. Все, в принципе, началось очень просто. Поступил на юридический, тогда еще одесский юридический факультет. В дальнейшем там, в конечном итоге, после реорганизации этого вуза, это первый выпуск Одесской государственной юридической академии, 98 год. Вот. Получил квалификацию юриста. Трудовую деятельность в прокуратуре начал с 1999 -го года. В, в прокуратуре Приморского района города Одесса. Вот. В дальнейшем работал в аппарате прокуратуры области, на должностях от прокурора отдела. Зам, заместителем начальника отдела, начальником отдела. Он вот, курировал деятельность, связанную с противодействием коррупции и организованной преступности, защиты прав, интересов граждан в административном производстве. Вот. Ну, в дальнейшем уже самостоятельные шаги были после назначения генеральным прокурором на должность Дунайского транспортного прокурора. Точнее, да, тогда немножко То по-другому да, базируется город Измаил. Вот, и после ликвидации прокуратуры вернулся в аппарат, где работал, как бы, грубо говоря, по настоящий момент на должности прокурора отдела, курирующего территориальные подразделы внутренних справ, теперь уже территориальной полиции. С 30 30 января официально назначена должность руководителя католской местной прокуратуры. До этого, вы знаете, как хорошо известно общественности, представление было, соответствующее заместителем прокурора области, я исполнял обязанности с июля 2016 года. Фактически по настоящий моменту. Скажите, пожалуйста, вот наш регион, это вы вот в июле впервые к нам сюда приехали на северо Одесской области, или он для вас не чужой? Вот, на самом деле, разумеется, регион не может быть для меня чужим, по той простой причине, что у меня есть корни Балтского района mm -hmm. Одесской области, вот, село Пужайков. Mm -hmm. Вот оттуда рода моя бабушка. Но так или иначе, как бы регион интересный интересные люди. Вот, и, в частности, уже проживая в Котовске, Подольске, вот, аналогичным образом, только приятные впечатления как от граждан, так и э, вообще хороший город. Я считаю, что есть определенное развитие этого города. Но общими усилиями, я думаю, мы, соблюдая законность, будем в этом плане помогать. Ну, за эти полгода, которые за этот период, который уже у нас здесь, были такие, на сегодняшний день остаются резонансных дел, можно сказать, и обсуждаемые они как в Подольске, так и в Подольском районе. Это связано, во-первых, с принятием решения с полкома и вот и в сентябре, и вот в начале этого года по детям в детских садах и в школах. А второе, это связано с ветеринарной больницей, которая у нас здесь в центре города, и управлением даже службы насколько нам известно, к вам поступали документы. И о первом деле, и о втором мы хотели бы узнать вообще, что происходит вот именно с детьми, и что по нашей ветеринарной больнице. Вопросы, на самом деле, вы правы, актуальны для нашего региона и непосредственно для Подольска. Я непосредственно принимаю участие в сессии горсовета. Действительно, мы были поставлены в курс этого вопроса. То есть я имею в виду по детским садам вы знаете, что нами осуществляется деятельность, связанная с защитой прав и интересов несовершеннолетних. Такое направление есть. К сожалению, достаточно на данный момент усещены функции представительства интересов несовершеннолетних в судах, потому что вы знаете, что такого общего надзора на данный момент функции такой прокуратуры нет к нам приходили письма с райадминистрации, но ну, они приходили до видому, поскольку ну, все прекрасно понимают, что такие функции на данном этапе как бы вмешаться э, в этот вопрос э, всеми возможными э, методами, ну, в частности э, действующие надзорные функции нам не совсем позволяли, то есть в данном случае там э, обжаловать действия в суде этих распоряжений и так далее. Тем не менее, они не остаются в стороне. Мы в эти вопросы обязательно вникаем и по возможности, конечно, обращаем внимание в данном случае представителей власти, в данном случае мэрию и так далее и работаем с райсоветом о том, чтобы такие моменты, скажем так, не возникали ни такие коллизии, что права чьих-то детей, да, там, если они в районе или они в городе проживают, то есть они как бы не имеют каких-то равных возможностей, чтобы они не возникали. Конечно же, ведем разъяснительную работу такую, конечно же, стараемся отвечать на такие письма. Разумеется, если Такие нарушения не устраняются. Мы, конечно же, принимаем все возможные меры для того, чтобы обращаться в суд и пытаться uh -huh. доказать, что данные решения являются незаконными, где-то дискриминационными. Да? Uh -huh. ну, да, вот в, зависимости, в зависимости от возложенных, опять же, говорю, на себя, на, на прокуратуру возложенных uh -huh. обязанностей. Ну, это по решениям и детским садам. А что у нас ветеринарная служба? Ветеринарная служба, э, вопрос э, несколько другого плана. Дело в том, что э, на данном этапе начаты ряд уголовных производств. Uh -huh. Может быть, общественность не в курсе, но ну, вы знаете, как журналист, о том, что э, там участвовал журналист э, Гинкул, Сергей uh -huh. реклама. Издали. Да, Котовская реклама. Значит, в данном случае в отношении него, но в процессе э, того, что собственники скажем так, по решению суда пытались зайти, то есть в ходе проведения исполнительной процедуры исполнительной службы пытались зайти в помещение, работники и действующее руководство службы препятствовало в этом, то есть снимали, участвовали журналисты, и в данном случае журналисту Гинкулу были причинены телесные повреждения. Uh -huh. Что не осталось без внимания, мы зарегистрировали уголовное производство по статье 71 Уголовного кодекса Украины. Вот кроме того, поскольку в помещении на момент находились материальные ценности, службы безусловно были приняты меры для того, чтобы не допустить какой-либо растраты, порчи и так далее. Кроме того, Ситуация неоднозначная, конечно, безусловно. Есть ряд, мы не будем комментировать, не имею права комментировать ну, как бы судебное решение, вступившее в силу. это будет давление, еще, да, да, ведется следствие. Тем не менее, мы разбираемся в рамках криминального производства еще одного по самоуправным действиям. Кабинеты службы были опечатаны, поскольку uh -huh. там находились материальные ценности. Я это я было сделано в целях недопущения возможных растрат и порчи и дальнейшие возможности в дальнейшем как бы, их использовании. Спасибо вам большое за интервью. А мы вот от своего коллектива, нашего СМИ и в целом от жителей Подольска и Подольского района желаю вам удачи и успехов в этом нелегком труде по защите прав и интересов как граждан, так и государства в целом.